Измаил давно славится своими танцевальными коллективами. На любых общегородских, областных, а то и всеукраинских конкурсов, бывает даже и международных, ярко загораются огоньки наших колоритных ансамблей. В ряду других особенно ярко выделяется коллектив, хореография которого тяготеет классическому балету. Это образцовый хореографический ансамбль червона Калыненька. В дни празднования Великой Победы коллектив отпраздновал свою собственную победу над сердцами зрителей, а точнее юбилей 15-летия ансамбля. Все 15 лет руководит Червоной Колыненькой и ее родительница и вдохновитель, хореограф, мастер-профи, постановщик и добрый гений Алла Киценко. 6 мая в актовом зале Измаильской детской школы искусств прошел юбилейный концерт коллектива. Что такое 15 лет для коллектива? Не Говорят, что 5 лет обычно уходит на формирование ансамбля, следующие 5 на процветание, а дальше это, как водится, перетанцовка старого репертуара. Тем более, что выпускники уходят, а хореографу снова приходится начинать с нуля, с неопытными первоклашками. Однако, эта аксиома каким-то загадочным образом минула червону колыноньку. У коллектива свой неповторимый стиль, все время меняющийся, но в чем-то, конечно, незыблемый. В заключительной части концерта на сцену поднялись все причастные к формированию и становлению этого прекрасного коллектива. Немногословно, но очень искренне и просто поблагодарила зрителей и участников главная виновница торжества Алла Кисенко. Сейчас вы видели, даже выходили поздравлять девочки, которые скоро будут мамы. И очевидно приведут свои детей. оксана картельян веб студия курьер